Представители знака зодиака Рыбы. Мои дорогие рыбы и рыбки, здравствуйте. Таро на неделю с 7 по 13 октября. Давайте узнаем у карт, что же для вас нужно знать, важно знать, как карты видят для вашего знака зодиака эту неделю. И, конечно, будем реалистами. Любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из вас. Увы, и нюансы не передаст все тонкости, то, что вы чувствуете, или какая-то многозадачность. Но, тем не менее, мы с вами рассмотрим как раз альтернативные варианты событий, размышляем и предположим, что жизнь не бывает полностью предсказуема. Что же для вас нужно знать на этой неделе или что будет важным? Неожиданности. Чему сейчас не время или что вам может помешать, мои дорогие рыбы и рыбки? Что же вам будет помогать? И по основным сферам жизни, дела, работа, бизнес. Энергия денег на эту неделю. Личная жизнь, как видят карты. Достанем карту совет. И что же нужно, что же важно? Добрые дела наспех не делаются, но постепенный прогресс, у кого-то деньги в рост. В принципе, могут быть какие-то вопросы, связанные с платежами, когда деньги задерживаются, к примеру. Тогда не волнуйтесь, деньги к вам придут, деньги как будто ты получишь, может быть и гонорары. Или для кого-то из вас согласование важных документов, семерка пентаклей, когда мы ожидаем результата по той работе, которую мы уже провели. Вообще спокойная карта, когда у вас все под контролем, кстати. Но и с места в карьер мы куда-то не рвемся, не прыгаем, себя не тормошим. Более в спокойных энергиях эту неделю прожить. С одной стороны, это больше уверенности, да, укрепляет именно самодостаточность где-то вашу. А с другой стороны, мы можем рассмотреть какие-то предложенные варианты, или вы можете что-либо изучать, словно быть наготове к тому, чтобы что-то улучшить. Давайте узнаем в неожиданностях. Ух ты, и вот интересно, карта мы рассматриваем обычно в прямом положении карты. Вы можете чувствовать, кстати, карта повешенной, как что-то замерло, ничего не меняется, или по конкретному вопросу. Ну уж, коль у нас карта так каким-то образом выпала, перевернута, это как раз когда мы находим выход из тупика, и человек танцует. Всегда ведь эта карта повешенная, это когда человек себя словно сам подвесил для того, чтобы увидеть какую-то ситуацию с нового ракурса, с нового мышления, с какими-то новыми возможностями. И вот для вас, мои дорогие рыбы и рыбки, то, что было застоем, теперь волшебный танец. То, что долгое время не решалось. Здесь вы, может быть, как раз благодаря тому, что вы правильные какие-то действия, согласования совершили. Может быть, вы от чего-то и отказались. Но и впредь для вас будет важно не попасть в какую-то как зависимость. Ведь это всегда по аркану повешенного тупик. Или когда мы в состоянии жертвы находимся. Вот поэтому для вас важно не повторить какую-то ситуацию, которая вас вынуждала что-то выжидать или надеяться на кого-то, или думать где-то «я везде успею», а в результате получается тупик, потому что успеть не получается. Ну, как-то жизнь идет своим чередом, времени в сутках не хватает или сил не хватает. Поэтому, правда, не обновить ту какую-то ошибку, когда нас словно сковывало по рукам и ногам. Или то, что мы, где-то в себе гипертрофировали чувство ответственности, или то, что мы совершили какую-то оплошность. Вот помните об этом. Чему сейчас не время? Не время что-то доказывать. Ведь по этой карте мне очень нравится, как вот эта трактовка звучит в одной из колод «Бунтарь без причины». Лучше всего обрисовывает рыцаря мечей. С одной стороны, у вас будут люди, которые с вами не согласны. Или есть в вашем окружении человек, который, как-то себя ведет по-дурацки.
И тогда в позиции, чему сейчас не время. Не время ему что-то доказывать, объяснять, ты его не изменишь. Вообще не время тратить на него силы. Нейтрализуй его. Перестань его где-то, ну, некоторым образом даже замечать. Это не значит в конфронтации. Нет, это нейтралитет. Когда, что бы он ни сказал, для меня он прозрачный. Но могут быть и такие люди, которые вам что-то пафосно, как идею преподносят. Давай, вот делай это, и тебя ожидает прогресс. Тут не замечтаться, но и не впасть в какие-то доказательства или в какой-то конфликт. Вообще, в принципе, не быть настороженному, где-то не быть такому жесткому, что же вам помогает. Перевести какую-то разочаровывающую ситуацию только в опыт. Правда, есть какой-то пункт в вашей жизни, который вас более чем разочаровал. Есть какая-то болевая точка, то, что вы словно ожидали чего-то, а потом это не состоялось. Или вы понадеялись, что вы сможете, а у вас не получилось. И вот этот осадок, он в душе остался. Но теперь это уже не имеет значения. Это карта здорового равнодушия. И нам снова говорят, не повтори какую-то прежнюю ошибку. Ты уже сталкивался. Вот тут какое-то дежавю у вас может проигрываться на неделе. И, кстати, просто даже чисто по времени. Первая карта, семерка пентаклей, спокойная карта, мы с вами сказали. И основываясь вот на энергиях этого относительного спокойствия этой недели, вы можете себе на будущее составить некоторый план и думаете, что да, вот оно где-то пойдет вот в этом графике, а в какой-то период времени оно возьми да ускорься, или вам придется куда-то поехать, или вам придется участвовать в каком-то деле, и вы снова можете выпасть из этого графика, а вы себя сковываете какими-то обязательствами. Или вы кому-то что-то обещали. Или, может быть, ну банально, ведь кто-то может взяться за 2 работы. Или за 2 каких-то проекта. Или изучать сразу на нескольких курсах. Вот в нашей жизни это может проигрываться именно так. И это будет разочарование, как елки-палки, опять я нашел те же самые грабли, включился в какой-то вопрос, или сам себе кому-то сказал, допустим, да, а теперь я как связан по рукам и ногам. Вот что-то подобное. И что мне делать? Идти, сказать нет, допустим, кому-то, это значит, будет какой-то конфликт. Сказать да, посеять этот конфликт в собственной душе. Поэтому карта к нам говорит как раз о том, что вы в преддверии, когда подобная ситуация может повториться. Поэтому нам говорит, ты никуда не торопись. Оцени, никому ничего не обещай. Иначе ты снова можешь быть как этой жертвой. Но на этой неделе ничего. Вот как в детской игре. Да и нет, не говорите. Вот нейтралитет. А я не знаю сказать. Или придумать себе все, что угодно. У вас какие-то, понимаете, ваша миссия на кону стоит. Верховный жрец. Это то, что вам по судьбе или какое-то судьбоносное событие, когда вот то, что вы хотите совершить, это касается лично вас, то, что вы задумали, оно должно быть реализовано. И вам придется где-то этому учиться. Есть определенное обучение какому-то процессу. Может быть, это сама по себе жизнь, но все же я вижу, что здесь как освоение новых наук, новой специальности, новых способов работы. Может быть, это будет даже работа связана, когда меняется ваш график, меняются системы оплаты. Вам нужно изучить, ну, какую-то финансовую грамотность. Это тоже своего рода. Даже курсы есть по этой теме. Или по тому, как вы хотите построить карьеру, и для этого вам тоже необходимо приобрести определенные знания. Вы отправитесь на курсы. Или вы хотите поменять свою специальность. Опять же, чего-то не хватает, как в знаниях. И поэтому это вот все, это как в центр ваших интересов. И вам нужно следовать по направлению вашей души. Но если мы говорим, Верховный жрец, все же это идут у нас высокие структуры, когда мы поступаем согласно регламенту, согласно менталитету, сложившемуся в вашем обществе, согласно традициям, и когда мы перепроверяем все документы, у нас как будто комар не должен носа подточить,
У нас все должно быть согласовано как и с законом, так и в целом, может быть, с вышестоящими инстанциями на работе, или, ну, все должно быть как регулировка правил. У вас не должно быть того, что вы, допустим, подписали какой-то документ, а потом будете полночи думать. Или вы на что-то согласились, а себя ввергли в какие-то сомнения. Вот такой тонкий нюанс. Но здесь у вас что-то получается очень хорошо. Здесь, знаете, как это врата судьбы вам открываются в будущее, когда можно и не суетиться, и получить прогресс на долгий период времени. Деньги. Правда, тут что-то меняется. И тогда, с учетом вот этих карт, вот не эти, что мы долго с вами говорили, 3, а вот именно этот триплет. Почему нам, может быть, и говорят, не пообещай что-то, не включись в какую-то ерунду. Не думай, что вот твой жизненный ритм, который на этой неделе, он будет продолжаться дальше. Колесница, тут что-то быстро начнет меняться. Поэтому держитесь своего фарватера, мои дорогие рыбы и рыбки. Ведь у вас на кону успех какой-то, который вам по судьбе. Это та миссия, за которой вы пришли на планету Земля. Берите выше 2 старших аркана. Это то, что вы будете делать, заниматься как минимум последующие 3 недели минимум, а то и все-таки до конца года 2 старших аркана. И вот этот выход из подвешенного состояния, он совершенно необходим. Он был для вас, для этого, может быть, создалась какая-то патовая или дурацкая ситуация, чтобы вы окончательно поняли, что ваша стезя или ваша дорога судьбы именно реализовать самого себя. Здесь и деньги есть, деньги будут. Иерофант нищий не бывает, если мы уже говорим об энергиях денег. Но здесь, как и новые способы заработка, новые способы творчества. Да тут вообще, как жизнь может что-то вам предлагать, и это будет касаться вашей души, ваших желаний, ваших намерений. Оно будет где-то совпадать с тем, что вы хотели всю свою жизнь, мои дорогие. Тут такая блестящая самореализация может быть. И вот что-то вырисуется до конца еще года. Я смело об этом говорю. А вы можете кому-то сказать, ну хорошо, и на себя надеть короткий поводок. Личная жизнь. Ну вот все, что я говорила, еще и карта победителя. Конечно, нам не говорят о чувствах. Здесь больше самореализация. Но у кого-то из вас, мои дорогие рыбы и рыбки, по верховному жрецу идут и бракосочетания тоже. И не просто бракосочетания, венчания идут. Ну, все зависит от вашего вероисповедания. Но это своеобразный ритуал, какие-то ритуалы идут и процедуры одновременно, когда вы что-то делаете по закону и по тем нормам, которые существуют в вашем обществе. И эту победу вы должны сохранять. Что-то блестяще замечательное, мои дорогие, у вас может быть с хорошим продолжением, но есть риск либо ничего не делать, либо быть на волне общения с теми людьми, которые вам что-то предлагают или втягивают вас в конфликт, или согласившись на какое-то действие, может быть, или участие в том деле, которое не имеет перспективы. Фильтруйте все то, что вокруг вас, и то, что вы слышите, что вам предлагают. Карта действительно совет, 5 жезлов, карта информационного хаоса. И здесь однозначно мы должны правильно оценить эту информацию. Это все то, что я только что говорила, карта подтверждает. Как и люди, карта однозначно говорит. Тебе человек утром скажет одно, а вечером он о тебе забудет. Или он никогда не поставит твои интересы, даже если он тебе что-то пообещал, выше своих. Ты будешь на него надеяться или на его порядочность. Этого не случится. Больше концентрируйся на себе. Вы не можете что-то проиграть. Или вы не можете расслабиться по аркану победитель. Вот эта толпа, она переменчива. Она как раз и свидетельствует об этой 5 жезлов. Это как своего рода, знаете, каждый хочет быть услышанным. Или каждый хочет настоять на чем-то своем и при этом не слышит оппонента. Он добиться хочет какого-то, может быть, своих бонусов, например, или материальных каких-то благ. И вы никогда не узнаете, что же там у человека внутри.
Но у вас блестящая интуиция, и поэтому карта нам говорит: переведи все в здоровое равнодушие. Каждого рассмотри и в бинокль, и в микроскоп. Оно того заслуживает. Вам придется менять статус. И есть те люди, с которыми нечего общаться, может быть, вообще. Вы можете пересматривать окружение. Или, я бы сказала, как будто это необходимо для вас сделать. Это в карте совет. Перекладывайте на себя, мои дорогие рыбы и рыбки. И будьте счастливы, мои дорогие. Я вас люблю и любимы всегда.